4 ноября – дань уважения славному прошлому нашего Отечества и символ веры в его завтрашний день. Общие цели объединили почти 4 века назад россиян, вставших на защиту независимости своей страны. И сегодня также велико единое стремление людей преодолеть разногласия, направить свои силы на дальнейшее развитие и процветание государства. Именно поэтому этой дате уделяется особое внимание, и везде по стране проходят масштабные мероприятия. Между тем, в умах и сердцах старшего поколения ноябрьский праздник – это день Великой Октябрьской революции, крупнейшего политического события XX века, произошедшего в России 7 ноября 1917 года и повлиявшего в целом на дальнейший ход истории. Накануне знаменательных дат в зале колледжа искусств собрались руководители предприятий и организаций, активные горожане, общественники, ветераны, чтобы всем вместе вспомнить славную историю страны и отдать дань уважения героям. Гостей поприветствовал исполняющий обязанности главы городского округа Айнур Идрисов. Разрешите поздравить всех с вековым юбилеем Великого Октября, с наступающим государственным праздником современной России, Днем народного единства. Безусловно, Октябрьская революция, свершившаяся 25-26 октября 1917 года, 7-8 ноября по новому стилю, навсегда останется одним из важнейших и величественных событий 20 века. При всем расхождении взглядов на события столетней давности невозможно отрицать тот факт, что попытка построения на земле общества на принципах равенства и справедливости решающим образом изменила пути исторического развития российского государства. В этот праздничный день особо отличившимся были вручены почетные грамоты Совета и администрации городского округа. 4 ноября берет свое начало с подвига Минина и Пожарского. Движение Минина и Пожарского уникально тем, что оно без участия власти спасло страну от полного развала. Именно единство народа освободило Москву от врага. А потому историки, политологи, цивилисты этот день по праву называют Днем народного единства. Ну а Октябрьская социалистическая революция стала преддверием государственного строительства, позволившего обеспечить Россию, а с 30 декабря 1922 года Союзу Советских Социалистических Республик невиданные ранее темпы роста экономики, науки, промышленности и сельского хозяйства. Основы социалистического строя начали закладываться буквально с первых дней Великого Октября. Были приняты Декларация прав трудящегося и эксплуатируемого народа и Декларация прав народов России. Реализация декрета о земле удовлетворила многовековые чаяния крестьян, получивших землю бесплатно. А на заводах и фабриках был введен рабочий контроль, введен 8-часовой рабочий день, оплачиваемые отпуска, больничные, то есть то, чего не было ни у кого и нигде в то время, и то, чем пользуемся сегодня и мы. Российские парламентарии, которые 12 лет назад перенесли выходной день с 7 ноября на 4, во многом руководствовались тем, что возвращают страну к старой, некогда укрепившейся традиции. Правда, новый праздник получил светское обоснование. Напоминать он должен прежде всего о героической странице русской истории. Страна не должна забывать своих героев, сражавшихся за мирную жизнь и независимость. Память о них вечна. Лена Кириллова, Айгуль Хамитов, Руслан Кравцов, Любовь Карпова, телекомпания СТВ.